Здравствуйте, меня зовут Клео Денайл, я с канала Кэрри Итак, давайте начнем. Сегодня я снимаю видео о моей ванной комнате. Тут у меня есть душевая кабинка, которая выполнена в цветах Дракулаура, и также столик, на котором я люблю краситься и намазывать крем, для того, чтобы моя кожа была замечательной. Она у меня сейчас очень гладкая, потому что я всегда соблюдаю, соблюдаю расписание. Тут у меня есть резиновый утеночек, и хранительница, где я храню крема. Тут у меня есть халатик розового цвета с желтой окантовочкой. Я его ношу редко, чаще всего я заворачиваюсь в полотенце. Потом тут у меня душевая кабинка вблизи. Я зашла внутрь, чтобы вам легче было показывать. Так, внутри тут розовая плитка и кран черного цвета, как и все мелкие детали в этом наборе. Так, тут у меня есть столик. Тут есть э, раковина. И вот тут у меня есть хранительница кремов, которую я вам сейчас покажу поближе. Она выполнена в стиле Пинки Купер. Как вы знаете, Пинки Купер любит цветочки. И у нее та точно такая же сумочка, такого же цвета, такого же дизайна. Но эта сумочка, точнее коробочка, принадлежала вот этому набору. Нам ее дали чисто так. Э кто нам продавал этот набор, они просто так нам дали как подарок, потому что я императрица Египта. Так, дальше, как вы можете заметить, я только что вышла из души, у меня еще волосы не высохли, и тело не пообсохло. Ну, в общем, если вам понравилось это видео, то я вас очень люблю. На этом видео заканчивается. Всем пока, спасибо за просмотр. Пока!